Язык до Киева доведет, а язык экстремиста до самого Майдана, которым так пугают россиян, как маленьких детей. Никаких бандеровцев с фашистами мы здесь не обнаружили. Зато встретили свободных людей, которые прекрасно понимают, что вся власть не от Бога, а от них самих.

Скажите, где эти фашисты. Вам нужно просто уезжать из страны. Я сегодня посмотрел ваше телевидение подборочку. Это просто тихий ужас. Сумасшедшая страна с сумасшедшим президентом, с какими-то фриками на телевидении. Просто надо валить. Многие из вас сейчас молчат, потому что говорят, мы навредим своим детям. Это неправда. Слава Украине. Включите мозги. Ребята, включите мозги. 37 год не за горами. И будут они жить плохо, и будут бояться, что приедут и их арестуют. Ни за что. За соседей, за этих и все. Зло никола не победить добро. Я очень надеюсь, что этот импровизированный мост между Москвой и Киевом нам удалось перебросить. Самое главное – не поддаваться на ложь. Самое главное – не лгать самим себе. Слава Украине! Героям слава! Хочу сказать, чтобы вся страна жила в мире. В мире. Это, пожалуй, самое главное. Это самое главное. Спасибо. Тебя как зовут? Лиза. Лиза? Лиза. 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 Ты, Ты умничка.